Приветствую вас на канале «Сознание на грани». Сегодня мы поговорим на одну очень непростую, но важную тему. Что происходит после того, как вы решаетесь уйти и не объясняетесь? Вы исчезаете из отношений, из компании друзей, с работы, из токсичной семьи. Без ссор, без скандала. Просто молча, тихо, окончательно. Готовы? Тогда начнем. Сегодня мы разберем 9 вещей, которые действительно происходят внутри вас и снаружи после вашего ухода. И, возможно, вы узнаете себя или кого-то из своего прошлого. Или, может быть, поймете, что делать дальше. Освобождение от внутренней тревоги. Когда вы уходите, вы, наконец, перестаете ждать перемен от других. До этого момента вы надеялись, что человек изменится, что друг изменится, что начальник увидит ваши усилия, что семья начнет слышать вас. Но ничего не менялось. И вот вы уходите, и уходит тревога, это вечное напряжение. А вдруг я делаю не так? А вдруг виноват я? Вы впервые за долгое время чувствуете тишину внутри себя. Это чувство не радость, это облегчение. И оно бесценно. У окружающих начинается когнитивный диссонанс. Люди, от которых вы ушли, часто теряются. Почему он ничего не сказал? Почему она просто исчезла? Я ведь ничего плохого не делал. И здесь происходит очень интересный эффект. Молчание вынуждает их заглянуть внутрь себя. Пока вы объясняли, оправдывались, просили, они не слышали. Но когда вы молчите, они начинают слышать собственные мысли. И эти мысли, поверьте, могут быть очень тревожными. Вам начинают приписывать все подряд. Когда вы не оставили объяснений, люди сами их придумывают. Он просто трус. Она холодная, эгоистичная. Наверное, у него кто-то появился. Ушла, потому что не выдержала простых разговоров. Это защитный механизм. Людям проще обвинить вас, чем признать, что они причастны к вашему решению. Так они сохраняют чувство контроля над ситуацией. Это может задеть, если вы услышите от кого-то искаженную версию своей истории. Напомните, ваша тишина — не приглашение к сплетням. Это ваша граница. Приходит ощущение пустоты, и оно пугает. После ухода, особенно если он был эмоционально насыщен, часто наступает период пустоты. Как будто мир стал тише, но и как будто чего-то не хватает. Это нормально. Это детокс. Вы убрали из жизни шум, напряжение, токсичные вибрации, но мозг привык к ним. И первое время он требует «вернись, хоть поскандаль, хоть что-то». Примите эту пустоту, не заполняйте ее сразу. Ни новыми отношениями, ни работой, ни людьми. Пустота — это пространство, в которое возвращаетесь вы сами. Старые травмы дают о себе знать. Когда вы уходите, особенно без слов, появляется ощущение вины. Может, я была слишком жестокой? Вдруг он теперь страдает? Вдруг я повторяю сценарий? И вот здесь часто проявляются старые раны, страх быть плохим, страх бросить, страх потерять любовь. Но уход — это не предательство. Это способ сказать себе «да». Иногда нужно исчезнуть не потому, что ты слаб, а потому, что у тебя больше нет сил бороться за то, что тебя разрушает. Люди начинают ценить вас слишком поздно. Парадокс. Пока вы были рядом, вас недооценивали. Вы поддерживали, прощали, ждали, объясняли, и это воспринималось как должное. Но когда вы ушли, появляется дефицит, и вместе с ним осознание. Как же мне не хватает ее слов? Как он вообще терпел мои срывы? Почему я не ценил? Но вы уже ушли. И это важно. Ваше исчезновение — зеркало для других. Оно показывает им их собственную тень. И в этой тени они либо меняются, либо остаются в старом.
Вы обнаруживаете свою силу. Решиться уйти, особенно молча, это огромный внутренний акт силы. Вы отказываетесь от роли жертвы. Вы перестаете ждать, что вас спасут. Вы сами спасаете себя. И вдруг вы понимаете, я могу выбирать. Я могу заканчивать, я не обязан тащить других на своих плечах. Это чувство свободы может быть непривычным, но со временем оно становится фундаментом вашей новой жизни. Появляется пространство для новых отношений. Когда вы уносите с собой старую боль, драму, недосказанность, вы создаете вакуум. И этот вакуум не останется пустым. На его место приходят новые связи, искренние, честные, бережные. Но их не будет, пока вы не проживете уход. Не убегайте сразу в новое. Дайте себе быть в одиночестве. Это время исцеления. Только из целостности рождается настоящее притяжение. Вы становитесь другим человеком. Молчаливый уход — это не просто разрыв связи. Это акт внутреннего взросления. Вы больше не нуждаетесь в объяснениях. Вы не пытаетесь оправдаться. Вы выбираете себя. И с этого момента начинается другая жизнь, где вы не доказываете, не спасаете, не ждете. Вы просто есть. И этого достаточно. Заключение. Иногда исчезнуть — это не трусость, а смелость. Не обязательно хлопать дверью. Достаточно просто выйти и не вернуться. Если вы пережили такой уход или сами ушли, знайте, вы не одиноки. И вы имеете право на тишину, на границу, на собственную правду. А если вы оказались по другую сторону, задумайтесь, почему человек выбрал уйти, не говоря ни слова. Иногда молчание говорит громче любых слов. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь, если хотите больше подобных разборов. И обязательно поделитесь в комментариях, что вы чувствовали, когда сами исчезали, или когда исчезли от вас.